было такое маленькое желание, ну как маленькое, я всегда очень хотела отметить свой день рождения, танцуя. Когда я еще была незнакома с Фаро, то слабость себе представляла, особенно эти танцы, которые проходят там а-ля клубы, дискотеки, как не очень. Когда я познакомилась с Фаро, это вот почти год назад было, вот то я поняла, что это вот то место, где мне хотелось бы встретить день рождения. И я очень рада, что оно совпало с занятиями, что я здесь вместе с парой, вместе с вами, потому что это единственное место, когда это такой орел моей защиты и моего тепла и уюта, где я могу находиться бесконечно долго. Ни одна проблема, ни одна грустная мысль не может мне здесь посетить. И, собственно говоря, такая... Пули непробиваемый жилет. Поэтому спасибо вам большое за то тепло и уют, который вы дарите.